Всем доброго времени суток. Продал свой рабочий ПК в очередной раз и купил почти готовую сборку. Точнее, купил платформу, а затем начал на ней все собирать. Это не инструкция по сборке такого ПК, я лишь решил показать, что я собрал и на что оно способно. Также не буду озвучивать и цену. А вот ссылки на железо, что участвует тут, могу оставить в описании. На покупку все это продается на Али, да и на вторичке тоже есть, кому где выгоднее. Купил я для перепродажи платформу на 1151 сокете версии 1 и взял потому, что было дешево и материнка была топ, ну или предтоп. Не думал из этого делать себе полноценный компьютер, а планировал собрать такой добротный ПК для офиса и не особо требовательных игр. Но если хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах на будущее. И так получилось, что мой рабочий ПК решили купить у меня буквально в спешке. А мне, дабы не сидеть без ничего, ну или покупать также в спешке что-то не то не хотелось, а платформа уже есть в наличии, вот и решил собрать полноценный ПК. Итак, начну с материнской платы, и она в исполнении фирмы Asus. И не абы какая, а Strix B250F Gaming в черном исполнении. Коротко о ней: 4 слота под оперативную память, множество выходов, таких как Type-C, USB 3.0 и 3.1, HDMI, DVI-D, DisplayPort, PS2 и SPDF, ну и USB 2.0. 2 M2 слота NVMe, плюс усиленный слот PCI-Express X16 и еще один обычный. Также 4 PCI-Express X1 и отличный звук Supreme FX. В общем, отличная материнка. А теперь процессор Xeon i3-7100, ядро Kaby Lake S, количество ядер 2, потоков 4, максимальная частота 3,9 ГГц. Техпроцесс 14 нанометров, ТДП всего 51 Вт, максимально может держать температуру в 100 градусов. В общем, ничего необычного, но производительность меня удивила, ожидал меньшего. Брал я материнку с этим процессором на боксовом охлаждении и оперативную память в комплекте на 8 ГБ. Охлад остался тем же. Оперативная память в принципе тоже осталась той же, и она от фирмы Crucial, частотой 2133 МГц, обычная зеленая планка. Блок питания в видеоряд не попал, а он достался мне от фирмы Corsair, модель CX750 на 750 Вт. Просто отличный блок, к нему претензий нет. Накопителей в системе было два, это SSD от фирмы Gigabyte на 240 ГБ и жесткий диск от VD Blue на 1 ТБ, что достаточно для моих дел. Видеокарта GTX 1050 Ti в исполнении фирмы MSI, тип видеопамяти у нее GDDR5, частота 7008 МГц, частота графического процессора 1341 МГц. Разрядность шины 128 бит, ТДП 75 Вт, из выходов DVI версии D, HDMI и DisplayPort. В принципе, основное рассказал. Корпус был старый, потертый, а также боковая крышка была изогнута, хоть и корпус был хорош, когда был новый. Он от фирмы Zalman, модель Z3+. В итоге он был заменен, надо бы вспомнить на какой, или на Thermaltake Versa M21 или нет. Кажись он, так как после у меня появился другой корпус, а его я помню. Ну и по традиции начнем тесты синтетики. Сначала будет Cinebench R15 и тест производительности процессора. И результат 406 очков.
теперь тот же тест, но уже в новой версии, Cinebench R20. Просит ее тоже, и поэтому почему бы и нет. В общем, результат 1009 очков. Ну, результат очень даже неплохой. К примеру, у i7-3770 результат был 460 очков, кажись, а у 2600 где-то 400, как у i3. Поколение решает. Теперь тест производительности видеокарты FurMark, разрешение Full HD, не вижу смысла что-то более выставлять, ну или меньше, и результат 2425 points. Ну, результат неплох, решает тут скорее всего поколение, то есть у этой карты результат был бы чуть ниже на втором или третьем поколении, я так думаю. Начну, пожалуй, с GTA 5, раз уж синтетика закончилась, настройки выставил на очень высокие в разрешении Full HD. Ввожу я, конечно, так себе, а вот результат следующий. Минимум 48 кадров, максимум 70 с лишним, в основном же 50-60 кадров. Ну а теперь менее требовательная и не менее оптимизированная Warface. Настройки, понятное дело, на высоких, разрешение все так же Full HD. Все, в принципе, было ожидаемо. Самый низкий FPS 90 кадров, самый высокий, наверное, 120-130 кадров, в основном же 100-110 кадров. Хорошо, перехожу к следующей игре, и она Far Cry 5. Настройки на высоких, хоть и записалось все поздно. И разрешение Full HD. В принципе, все и всегда Full HD. Ну, результат не очень такой прям шикарный, и все же минимум 40, в среднем 45 и максимум 54 кадра. Настройки чуть подергать и будет все отлично. Теперь легенда, ну или картошка, в общем World of Tanks. Настройки какими были, такими я оставил. Максимум и высокие, разрешение все так же. Что-то мониторингу не захотелось запуститься с игрой, но встроенный счетчик показывал что-то в районе не ниже 72 кадров, в основном же 80-90 кадров. Можно было все настройки на максимум поднять.
В общем, вот и все тесты. Сборка получилась хорошей, и это не инструкция к применению, а больше информативное видео. Есть множество моментов, которые поспособствовали, чтобы был собран именно этот системный блок, и что из этого получилось, вы сами видели. Надеюсь, вам понравился этот выпуск, и было бы отлично, если бы вы поддержали меня лайком и подпиской. А если хотите получать новости из мира компьютеров и помощь по ремонту и сборке, загляните в описании, там есть ссылки на мессенджер и соцсеть. А на этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.